Ты слушаешь Радио Мария. Израильская служба новостей в прямом эфире на Радио Мария. Здравствуйте. Сегодня 5 февраля. Мы начинаем. Главные новости Израиля. Слушай на Радио Мария. Тяжелые вести для всего Израиля. Разрешено к публикации. Сегодня еврейское государство прощается с двумя военными ЦААЛя. Они пали вчера, 4 февраля, в результате нападения на базе в Восточной Самарии. Пал старшина резерва Офир Юнг, 39 лет, и старшина резерва Авраам Цви, ему 43 года. В результате этой атаки 8 бойцов-резервистов попали в больницы. Напомню, что утром 4 февраля ЦААЛь сообщил о неизвестном, который открыл огонь в районе деревни Таясир. Сам же нападавший был ликвидирован. Нападавшему удалось проникнуть на территорию военного комплекса, где солдаты действуют в полевых условиях. Это комплекс с наблюдательной вышкой, постом охраны и несколькими зданиями. Там и находились военнослужащие. Над зоной инцидента в воздухе был беспилотник ЦААЛя, но командование приняло решение не применять его по оперативным соображениям. Был риск нанести ущерб бойцам ЦААЛя. Нападавший сумел захватить позицию наверху наблюдательной вышки и вел оттуда огонь по нашим военным. Выступая на месте происшествия, начальник штаба ЦААЛя генерал-лейтенант Герци Оливии сказал, что армия усилит и расширит военные операции в этом районе. Это сложная атака, в которой мы потеряли 2 резервистов. Мы проведем расследование, извлечем уроки. Некоторые из них уже были реализованы, добавил начальник генштаба ЦААЛя Герци Оливии, который уже совсем скоро уходит в отставку. Павшим военным светлая память. Новости на Радио Мария. Далее к другим событиям. Военный почетный караул с флагами США и Израиля около Белого дома ожидал прибытия премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньягу, первого иностранного лидера, который посещает избранного президента США Дональда Трампа. Американские военнослужащие с флагами 50 штатов США выстроились вдоль дороги ко входу в Белый дом. Трамп ожидал снаружи здания, пока израильский премьер выходил из машины. Они пожимают друг другу руки и недолго позируют перед камерами, прежде чем направиться внутрь навстречу, за которой и последовала совместная пресс-конференция. На встрече Трамп заявил, что Саудовская Аравия не требует создания палестинского государства в качестве предварительного условия для нормализации отношений с Израилем. До сих пор это было четко обозначено в публичных заявлениях Эр-Рияда. На вопрос, требуют ли саудовцы создания палестинского государства, Трамп отвечает: нет, не требуют. Отвечая на вопрос, просит ли Эр-Рияд хотя бы путь к созданию палестинского государства, Трамп говорит, что все просят одного – мира. У нас в Израиле есть правильный лидер, который может пойти на соглашение о нормализации отношений с Саудовской Аравией, говорит Трамп. Трамп заявляет, что Нетаньягу делает отличную работу, и мы уже давно дружим. Конец цитаты. Также на встрече с Нетаньягу президент США Дональд Трамп заявил, что у палестинцев нет иного выбора, кроме как покинуть сектор Газа. И еще раз повторил, что хотел бы, чтобы соседние страны Иордания и Египет приняли перемещенных палестинцев. В беседе с журналистами в Белом доме Трамп также заявил, что жители Газы были бы рады покинуть сектор. Цитирую: «Если бы у них была возможность переехать большой группой или несколькими небольшими группами, я думаю, что они бы рады были это сделать. Вся эта история с Газой не сработала, она никогда не работала», говорит Трамп. «Я отношусь к Газе совсем иначе, чем многие люди. Я думаю, что они должны получить хороший, свежий, красивый участок земли. И мы найдем людей, которые вложат деньги, чтобы построить его, сделать его красивым, пригодным для жилья и удовольствия. Если бы мы могли найти подходящий участок земли или несколько участков земли и построить на них действительно хорошие места с большим количеством денег в этом районе, я думаю, это было бы намного лучше, чем возвращаться в сектор Газа. Я не знаю, как они могут хотеть остаться в Газе. Это чистое место для сноса. Они сейчас в Газе, потому что у них нет альтернативы. Что у них есть? Сейчас это большая куча обломков. Вы видели фотографии? Вы были там? Кто может так жить?
Это очень опасно. Повсюду огонь, повсюду бомбежки с обеих сторон, заявил президент США. В это же время советник США по национальной безопасности Майк Уолтс хвалит премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньягу, заявляя, что военные операции, которые он санкционировал на Ближнем Востоке, создали возможности для продвижения мира в регионе. Выступая перед журналистами у Белого дома, Уолтс заявляет, что встреча Нетаньягу и президента США Дональда Трампа будет сосредоточена на будущем Газы и уничтожении Хамас. Сейчас в регионе появилось много возможностей благодаря и премьер-министру Израиля Биньямину Нетаньягу и израильскому руководству. Уолтс признает, что США все еще приходится иметь дело с угрозой международного судоходства со стороны хуситов, но ожидает, что их европейские союзники примут меры и помогут нам в решении этой проблемы. В регионе много возможностей и есть настоящий оптимизм, завершает советник США по национальной безопасности Майк Уолтс. Новости на радио Нария. Тот факт, что премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу стал первым иностранным лидером, посетившим Белый дом, свидетельствует о том, что президент США Дональд Трамп, цитирую, продолжит решительно поддерживать Израиль и что он всецело привержен обеспечению возвращения всех заложников домой. Об этом заявила пресс-секретарь Белого дома Каролин Левит. Главные новости Израиля. Десятки израильских граждан, включая и мать, и подругу заложника Матана Зангаукера, прилетели в США и провели митинг у Белого дома, призывая президента США Дональда Трампа гарантировать, что премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу будет придерживаться действующего соглашения об освобождении заложников. Цитирую: «Уважаемый президент Трамп, я хочу лично поблагодарить вас за вашу приверженность освобождению наших заложников и прекращению войны», говорит Зангаукер в мегафон. «Я здесь как обеспокоенная мать, которая хочет снова обнять своего сына. Мать, которая ожидала, что премьер-министр Нетаньягу сделает все возможное, чтобы освободить израильских заложников. Но вместо этого Нетаньягу придумал оправдание и отдал предпочтение политическим соображениям, а не заключению сделки», ложно утверждает Эйнав Зангаукер. «Экстремисты в правительстве пытаются сорвать соглашение, но мы не сдадимся и не оставим ни одного заложника». Это была цитата. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу прокомментировал информацию о скором возвращении в Израиль Шири Бибас и ее детей Ариэля и Кфира. Цитирую: «Наши мысли сейчас с Шири, Ариэлем и Кфиром Бибас, а также со всеми нашими заложниками. Мы продолжим действовать ради их возвращения домой», отмечает Нетаньягу. Напомню, что Израиль обратился к террористам Хамас через посредников в Катаре и в Египте с требованием предоставить информацию о судьбе семьи Бибас, похищенной во время нападения Хамас 7 октября на кибуц Нир-Оз в 2023 году. В запросе Израиль настаивает на получении подробных сведений о месте нахождения и состоянии Шири Бибас и ее детей Кфира и Ариэля. Напомню, что Ярдена Бибаса, мужа Шири, отпустили в прошлую субботу. Кто будет освобожден в эту субботу, и если там малыши Бибас, пока неизвестно. Сообщается, что из 20 людей, которых должны освободить в рамках первого этапа соглашения с Хамас, 8 не выжили. Фотографию 20 заложников вы сейчас видите на своих экранах. Подключайтесь к видеоверсии наших новостей на YouTube-канале Радио Нария. Управление природой и парков Израиля и Общество защиты природы Израиля просят фермеров не использовать пестицид немакур или любой аналогичный, поскольку число черных коршунов, погибших в результате массового отравления на юге Израиля, возросло до 900. В первоначальных образцах, взятых у птиц и в находках, полученных в полевых условиях около Машава в Западном Негеве, причиной был назван немакур. Птиц все еще обнаруживают спустя 10 дней после распыления пестицида. Природоохранное ведомство Израиля совместно с Министерством сельского хозяйства сейчас принимает меры по предотвращению подлетов птиц к загрязненному полю. Фермерам же предлагается осушить или засыпать землей любые лужи в районах, где использовались такие химикаты, или же сообщать о любых необычных событиях на горячую линию властей по номеру *3639.
Новости на радио Нария. С крепкими объятиями и слезами родственники недавно освобожденных из плена ХАМАС граждан Таиланда приехали в Израиль, чтобы увидеть своих близких впервые с тех пор, как они вышли на свободу. Напомню, что десятки тысяч рабочих из Юго-Восточной Азии работали в Израиле, когда 7 октября 2023 года произошла атака ХАМАС. Самую большую группу, которая пострадала больше всего, составили граждане Таиланда. Все 5 тайцев получат от Израиля вид на жительство. Главные новости Израиля. Американская авиакомпания United Airlines заявляет, что планирует стать первой американской авиакомпанией, которая постепенно возобновит полеты между Нью-Йорком и Тель-Авивом уже начиная с 15 марта. Цитирую. Это возобновление следует за детальной оценкой операционных соображений для региона и тесной работой с профсоюзами, которые представляют наших бортпроводников и пилотов, говорится в заявлении United Airlines. United Airlines имеет давнюю приверженность обслуживанию Тель-Авива. United продолжит оценивать возможности возобновления дополнительных рейсов в зависимости от спроса, заявляет американская авиакомпания. Добавлю, что в последние месяцы американские авиакомпании полностью прекратили полеты в Израиль из-за обострения боевых действий в секторе Газа и Ливане, а также по мере роста напряженности на Ближнем Востоке. 33-летний охранник с севера страны, работавший охранником в гостинице, был приговорен к году тюрьмы за кражу денег из номеров постояльцев. Судья мирового суда в Твери Ярив Навон в своем решении отдельно отметил, что пострадавшими стали жители населенных пунктов на границе с Ливаном, которые были вынуждены из-за войны покинуть свои дома. Все они временно проживали в гостиницах, и это стало отягчающим обстоятельством. Согласно материалам дела, обвиняемый в общей сложности украл у постояльцев более 53 тысяч шекелей, из которых около 30 тысяч шекелей были украдены у 89-летней пары. В материалах следствия говорится, что обвиняемый следил за проживающими в гостинице и знал, когда они покидают гостиницу и уезжают по своим делам. Когда же постояльцы уходили из своих комнат, подозреваемый, используя имеющийся у него ключ охранника, открывал их комнаты. Позже применял имеющийся у охраны электронный прибор и вскрывал сейфы в номерах. Новости на радио Нария. Главные новости Израиля. Жители Рамат-Гана и Тель-Авива сообщают, что по социальным сетям распространяется информация о побеге из рамат-ганского зоопарка «Сафари» 2 тигров, которых якобы видели где-то на улицах в центре страны. Пресс-служба зоопарка «Сафари» опровергает эти сообщения. Цитирую. «Мы хотим успокоить всех. Это неправдивая новость», сказано в официальной публикации зоопарка «Сафари». Наши тигры наслаждаются солнцем в своем просторном вольере, и мы приглашаем всех вас прийти в зоопарк и полюбоваться на них. Конец цитаты. Вернулся официальный телеграм-канал «Радио Нария». Там мы публикуем то, что не пропускает YouTube. Подпишитесь уже сейчас. Отсканируйте своим телефоном QR-код, который вы сейчас видите на своих экранах, если смотрите нас по телевизору. Или же найдите наш Telegram по первой закрепленной ссылке в комментарии под этим видео. Нашей радиостанции нужна ваша поддержка. Поддержать Радио Нария вы можете прямо сейчас. Для этого нажмите на кнопку «Подписаться» на нашем YouTube-канале. Также нажмите на палец вверх, если видео вам понравилось. Или нажмите на палец вниз, если видео не понравилось. Оставьте свой комментарий. Благодарность и нашим спонсорам. Их имена сейчас на ваших экранах. Израильская служба новостей желает вам хорошего дня. Уже завтра, в четверг, 6 февраля, в 6 часов утра по Иерусалиму, мы снова в прямом эфире. Вы должны знать правду. До встречи.